Вы когда-нибудь задумывались, что один простой ингредиент на вашей кухне способен остановить кашель, простуду и даже укрепить иммунитет сильнее, чем аптечные сиропы? Представьте себе луковицу, но не обычную луковицу, а настоящую природную бомбу здоровья, скрывающую в себе секреты, которые веками хранили наши бабушки. Сегодня я покажу вам рецепт, который взорвал мир народной медицины. Сочетание специй, меда и природной алхимии превращается в настоящую защиту для вашего организма. Но это еще не все. Вы узнаете, как простая баночка на вашей кухне может за одну ночь превратиться в целебный эликсир, о котором молчат даже некоторые врачи. Мы разберем каждый шаг, почему чеснок и имбирь работают лучше таблеток, зачем гвоздика и куркума здесь абсолютно необходимы, и какой секретный прием превращает обычный мед в суперлекарство. И да, я раскрою один нюанс, который полностью меняет эффект всего рецепта, то, что делает его невероятно мощным. Не переключайтесь и досмотрите до конца. Вы увидите шокирующие подробности, неожиданные инсайды и маленькие хитрости, которые делают этот рецепт уникальным. Гарантирую, после этого видео вы никогда не будете смотреть на лук, мед и специи так, как раньше. С этого все начинается, с простой, будто бы обычной луковицы. Но именно она столетиями спасала людей от простуды, жара и слабости, когда аптеки еще не существовало. В каждой ее прозрачной чешуйке живые ферменты, сера, кверцетин и целая армия антиоксидантов. Ученые подтверждают, лук не просто придает вкус супу, он уничтожает бактерии, снижает воспаление и запускает защитные силы организма. В старинных деревнях лук считали домашним лекарем. Им натирали грудь при кашле, клали под подушку при насморке, а соком заживляли раны. Народные целители говорили, если в доме есть луковица, болезни не задержатся. И ведь не случайно. Именно серные соединения лука активируют иммунные клетки, заставляя организм работать как боевой щит. Но это был лишь первый удар по болезни. Ведь в этой простой головке скрыта энергия, способная очищать кровь, убивать микробы и снимать воспаление быстрее, чем любое аптечное средство. Нужно лишь знать, как пробудить ее силу. Для этого луковицу не режут, не жарят, не варят, ее выкапывают, раскрывая природное сердце, где живут самые мощные вещества. Запах свежевыкопанного лука — не просто аромат огорода. Это сигнал, здесь начинается действие. Там, где обычные лекарства бессильны, луковица запускает свой естественный механизм очищения, помогая телу бороться с вирусами. Один вдох ее эфирных масел уже заставляет дыхание стать свободнее, а голову яснее. Так из самой обыденной грядки рождается чудо, о котором забыли миллионы. И лишь немногие до сих пор помнят, именно лук — это первый и главный страж здоровья, с которого начинается любой целительный рецепт. Но истинная мощь древнего рецепта раскрывается, когда к луку добавляется чеснок, второй столб природной аптеки. Маленький зубчик, пахнущий резко и пронзительно, словно лекарство, созданное самой землей. Он веками считался священным растением. Египтяне давали его рабам, чтобы те не уставали на стройках пирамид, а римские легионеры ели перед боем для храбрости и выносливости. В каждой дольке живой огонь серы, эфирные масла и природные антибиотики, которые не уступают по силе аптечным препаратам. Ученые из Оксфорда подсчитали, регулярное употребление чеснока снижает риск простуды на 63%, а продолжительность болезни почти вдвое. Это не народное поверье, а подтвержденный факт. А все потому, что чеснок активирует выработку интерферона, того самого защитного белка, который распознает вирусы и не дает им проникать в клетки. Один зубчик запускает реакцию иммунной системы, как тревожный колокол. Организм мгновенно встает в боевую готовность. Ведь чеснок не только защищает, но и очищает. Его фитонциды буквально выжигают гнилостные бактерии в кишечнике, убирают слизь из бронхов, расщепляют холестериновые бляшки, помогая сосудам снова дышать. Недаром врачи Востока говорили, чеснок делает кровь молодой. Современные исследования подтверждают, он снижает уровень плохого холестерина до 12% за месяц регулярного употребления. Аромат чеснока особый. Он не просто резкий. Он предупреждает, я здесь, чтобы очищать. Это запах силы, который выжигает слабость, апатию и простуду. Если раздавить зубчик, выделяется аллицин, природный антибиотик, уничтожающий бактерии за минуты. Этот процесс не подделать и не повторить в лаборатории. Только свежий, живой чеснок способен дать телу ту же защиту, что и сильнейшие лекарства. Но это был лишь очередной шаг на пути к исцелению. Ведь, как ни удивительно, чеснок работает не только с микробами, но и с самой кровью.
Он делает сосуды эластичнее, улучшает кровоток, снижает давление. Там, где у пожилого человека кружится голова от гипертонии, чеснок возвращает равновесие. Где сердце бьется тревожно, он помогает ему работать ровно. Даже запах чеснока для тела сигнал: пришло время очищения и обновления. Многие недооценивают, как сильно наш организм зависит от мелочей. Один зубчик чеснока в день способен изменить химический баланс крови, заставить печень работать активнее, помочь почкам выводить токсины. Это не магия, а физиология. Все просто. Серосодержащие соединения чеснока связывают тяжелые металлы, очищая кровь и лимфу. Потому после болезни, стресса или переедания именно чеснок — первый помощник в восстановлении. Но и тут кроется тайна, о которой знают немногие. Если соединить чеснок с медом или лимоном, его эффект возрастает в несколько раз. Возникает мощная синергия, мед смягчает действие аллицина, а лимон усиливает детоксикацию. Такой дуэт — удар по вирусам и токсинам, которые годами накапливаются в организме. Это уже не просто приправа, это природная сыворотка здоровья, которая работает лучше, чем любой аптечный сироп. Именно поэтому старые травники советовали: держите чеснок не в банке, а в сердце кухни. Пусть он всегда под рукой, как верный оберег. Когда за окном холод, а горло саднит, достаточно очистить зубчик, раздавить его ножом, вдохнуть аромат и добавить в еду. Организм откликнется мгновенно, дыхание станет свободнее, кровь чище, а голова светлее. Но и это не все. Ведь чеснок — не просто еда и не просто лекарство. Это символ внутренней стойкости. В каждом его волокне — предупреждение: если природа дала такую силу в простом зубчике, значит, у человека есть шанс победить любую слабость. Главное — не бояться остроты, ведь за ней скрывается жизнь, очищенная до самой сути. Так в рецепте появляется вторая нота — сильная, пряная, целебная. Лук и чеснок, два древних стража здоровья, объединяются, чтобы сделать то, чего не могут таблетки — вернуть телу способность защищаться самому. И именно здесь начинается настоящая алхимия долголетия. Но настоящий переворот в этом целительном рецепте происходит, когда к луку и чесноку добавляется имбирь. Корень, который веками считался золотом Востока. Его продавали за серебро, возили через пустыни и море, добавляли в еду императорам и больным старцам. Имбирь — не просто приправа. Это концентрат энергии, жара и внутренней силы. Он способен пробудить организм, как утренний гром, заставить сердце биться быстрее, кровь циркулировать активнее, дыхание становиться чище. Современные исследования подтверждают то, что знали целители еще 2000 лет назад. Имбирь обладает мощным противовоспалительным действием. Он снижает уровень С-реактивного белка, уменьшает воспаление в дыхательных путях и помогает при кашле. Не зря в древних медицинских трактатах Китая имбирь называли корнем жизни. Его эфирные масла и гингеролы работают, как мягкий жар изнутри, прогревают бронхи, уничтожают вирусы, выводят слизь. Именно имбирь способен не просто ослабить симптомы, а разрушить их причину. Когда человек мерзнет, когда кашель рвет грудь, когда в висках стучит боль, именно имбирь возвращает внутреннее тепло. В нем скрыта удивительная комбинация веществ: витамины группы В, эфирные масла, кальций, железо и магний. Они усиливают обмен веществ, стимулируют потоотделение, помогают телу сбрасывать температуру естественным путем. Имбирь работает как личный обогреватель организма. Стоит лишь добавить кусочек в теплую воду, и уже через несколько минут кровь ускоряет свой бег. Мелкие сосуды открываются, легкие очищаются, дыхание становится глубже. Именно поэтому травники советовали: при кашле не спеши за микстурой, натри корень имбиря. Это не просто совет, это древний код выживания. Но и тут не все так просто. Имбирь не только против простуды, но и против боли. Его гингерол действует подобно ибупрофену, но без вреда для желудка. Ученые из Университета Джорджии доказали: ежедневный прием имбиря снижает мышечные боли на 25%. А для пожилых людей это особенно важно. Суставы становятся мягче, кровь чище, движение свободнее. Там, где таблетки лишь маскируют боль, имбирь лечит причину — воспаления. Имбирь не только лечит, он очищает разум. Его аромат — бодрящий, острый, будто утренний ветер. Один вдох, и голова проясняется, сонливость уходит, настроение поднимается.
Все потому, что эфирные масла имбиря стимулируют кровоток в мозге, улучшая подачу кислорода. Не случайно в Японии пожилым людям советуют пить чай с имбирем каждое утро для ясности ума и памяти. Если лук и чеснок бьют по вирусу снаружи, то имбирь действует изнутри. Он включает внутренний мотор, ускоряет обмен веществ, помогает телу само справляться с простудой. Каждый кусочек этого корня как природная батарейка, которая запускает силы самовосстановления. Имбирь не дает болезни укорениться, сжигает ее на ранней стадии, еще до того, как человек успеет почувствовать слабость. В этом и заключается его тайна. Имбирь не ждет, пока организм ослабнет, он действует первым. Его гингерол атакует микробы, а шагаол снимает воспаление. Даже запах имбиря убивает бактерии в воздухе, это доказано в клинических экспериментах. А настой из теплой воды с кусочком корня снижает риск простуды на 30%. Это не магия, это чистая химия природы, которую человечество просто разучилось понимать. Но имбирь — не только лекарство. Это символ тепла, жизненной энергии и внутреннего движения. Он словно напоминание, все живое должно быть в движении, чтобы не стареть. Когда в теле застой, когда мысли становятся тяжелыми, имбирь возвращает поток. И потому в рецептах долголетия его всегда ставили в центр, рядом с медом, лимоном и куркумой. Многие считают имбирь сезонным средством, но это ошибка. Его сила действует круглый год. Весной очищает кровь после зимы. Летом помогает пищеварению. Осенью защищает от вирусов. Зимой согревает и лечит кашель. Один продукт, 4 сезона, бесконечная польза. И вот на сцену выходит следующая героиня нашего рецепта — молотая гвоздика. Всего лишь щепотка, но ее сила способна удивить даже самых скептически настроенных людей. Гвоздика — это не просто ароматная специя, которую мы привыкли добавлять в печенье или чай. Она обладает настоящей лечебной мощью, проверенной веками народной медицины и подтвержденной современными исследованиями. Ее активные вещества борются с вирусами и бактериями, оказывают противовоспалительное действие и даже могут снизить ощущение боли. Когда вы держите в руках маленькую баночку с молотой гвоздикой, трудно представить, что в ней скрыта целая аптека природы. Эвгенол, ключевой компонент гвоздики, действует как природный антисептик и обезболивающее. Он помогает организму бороться с инфекциями, препятствует распространению вирусов и ускоряет восстановление после болезни. Но самое интересное — его действие комплексное. Это не просто временное облегчение, а активная помощь организму в восстановлении силы и энергии. Щепотка гвоздики в нашем рецепте работает почти магически. Она усиливает эффект предыдущих ингредиентов. Лук и чеснок уже запустили процесс очищения организма. Имбирь разогрел и успокоил воспаленные дыхательные пути, а теперь гвоздика добавляет завершающий штрих. Ее аромат мгновенно чувствуется в воздухе, наполняя кухню легкой пряной ноткой, но это не просто запах, это сигнал, что в баночке происходят реальные лечебные процессы. Каждая молекула эфирного масла гвоздики взаимодействует с соками лука, медом и специями, создавая концентрат, способный противостоять даже стойким симптомам простуды и гриппа. Важно подчеркнуть, что гвоздика — это безопасное, натуральное средство. В отличие от аптечных лекарств, которые могут давать побочные эффекты, щепотка молотой гвоздики в составе нашего рецепта действует мягко и бережно, поддерживая иммунную систему. Для пожилых людей это особенно ценно. Организм получает силу, но не перегружается химией. Более того, научные эксперименты показали, что эвгенол способен замедлять рост бактерий и вирусов в организме, что делает его незаменимым компонентом при простудных заболеваниях. Представьте, как луковый сок, пропитанный имбирем и чесноком, встречается с гвоздикой, начинается настоящая алхимия. Сок лука насыщает эфирные масла, мед помогает сохранить все ферменты живыми, а гвоздика добавляет мощный противовирусный эффект. Результат — смесь, которая работает комплексно, одновременно борется с инфекцией, уменьшает воспаление, смягчает кашель и ускоряет восстановление сил. Гвоздика также действует как усилитель вкуса и аромата. Этот ароматный акцент превращает обычный настой в что-то притягательное. Запах пряности сигнализирует о лечебной силе, а вкус делает прием сиропа приятным. Именно здесь проявляется еще один секрет народной медицины — сила в деталях. Маленькая щепотка способна существенно усилить действие всего рецепта, если используется правильно. Следующий ингредиент в нашем рецепте — привычная, но удивительно мощная пряность — корица. Всего лишь четверть чайной ложки, но ее эффект может вас по-настоящему удивить.
На первый взгляд кажется, что это просто специя для запаха и вкуса, которую мы добавляем в выпечку или утренний чай. Но на деле корица — настоящий активатор организма, способный усиливать действие всех предыдущих компонентов. Она работает в тандеме с гвоздикой, создавая синергию, которую сложно переоценить. Корица обладает мощными противовоспалительными свойствами, а это значит, что она помогает облегчить кашель и снять раздражение дыхательных путей. Когда смешивается с луком, чесноком и имбирем, ее эффект многократно усиливается. Это как маленький усилитель мощности, который делает весь настой по-настоящему эффективным. Каждая молекула корицы взаимодействует с эфирными маслами других ингредиентов, поддерживая естественную защиту организма и помогая клеткам быстрее справляться с инфекцией. Особенно интересен эффект ароматерапии. Уже на этапе добавления корицы аромат настойки меняется, пряная нотка мгновенно ощущается в воздухе, пробуждая чувство уюта и тепла. Для пожилой аудитории это особенно важно. Запахи знакомых специй создают ощущение домашней заботы, спокойствия и уверенности в результате. А когда тело и мозг чувствуют силу ингредиента, эффект рецепта воспринимается как более сильный и действенный. Корица работает не только как усилитель действия гвоздики. Она обладает и собственными полезными свойствами, улучшает кровообращение, снижает воспалительные процессы в организме и поддерживает иммунитет. В сочетании с другими компонентами нашего рецепта она становится незаменимой. Лук и чеснок очищают организм, имбирь согревает и облегчает боль, гвоздика борется с вирусами, а корица завершает картину. Она делает смесь целостной, гармоничной и невероятно мощной. Важно понимать, что это не просто кулинарная добавка, а часть тщательно продуманной схемы. Четверть чайной ложки — оптимальный объем, который позволяет корице раскрыть все свои лечебные свойства, не перебивая вкус и аромат других ингредиентов. Это маленькая деталь, но именно такие мелочи делают рецепт настоящим народным средством, проверенным временем. Эффект корицы усиливается за счет ее теплового свойства. Она разогревает организм изнутри, стимулируя кровоток и ускоряя доставку полезных веществ в каждую клетку. Представьте, лук и мед уже выделили соки, чеснок и имбирь активировали защитные функции, гвоздика борется с инфекцией, а корица как финальный штрих заставляет весь организм работать синхронно, мобилизуя силы для борьбы с болезнью. Всего лишь четверть чайной ложки, но ее влияние на организм поражает воображение. Куркума давно известна как золотая специя и в кулинарии, и в народной медицине. Ее яркий цвет и пряный аромат притягивают внимание, но главная сила скрыта внутри. Куркумин — активное вещество, обладающее мощными противовоспалительными и антиоксидантными свойствами. Именно оно превращает привычный рецепт из набора ингредиентов в настоящий эликсир здоровья. Куркума работает комплексно. Она уменьшает воспаление, связанное с кашлем, а это значит, что раздраженные дыхательные пути получают облегчение, а восстановление идет быстрее. Но это еще не все. Куркумин повышает антиоксидантную способность организма, что напрямую влияет на иммунитет. В современном мире, где вирусы и простуды атакуют особенно активно, такой эффект просто незаменим. И что важно, все это естественным путем, без химических добавок и побочных эффектов. Синергия куркумы с другими ингредиентами делает рецепт особенно мощным. Лук уже выделил сок с природными антибактериальными свойствами, чеснок продолжает очищение и укрепляет сосуды, имбирь успокаивает воспаленные дыхательные пути, гвоздика борется с вирусами, а корица усиливает противовоспалительный эффект. Куркума же заключает круг, она активирует клетки иммунной системы, поддерживает восстановление и усиливает действие всех компонентов вместе взятых. Это как оркестр, где каждый инструмент играет свою партию, но куркума дирижирует гармонией. Куркумин действует как мощный антиоксидант. Он нейтрализует свободные радикалы, защищает клетки и уменьшает воспалительные процессы. С точки зрения медицины, это ключевой фактор в поддержке иммунитета, особенно у пожилых людей. Короткая, но четкая формулировка уменьшает воспаление, повышая антиоксидантную способность для повышения иммунитета, создает доверие и ощущение серьезного эффекта. Кроме того, куркума помогает организму справляться с инфекцией мягко, но эффективно. В отличие от таблеток и сиропов с химией, она действует комплексно, улучшая самочувствие, снимая кашель и укрепляя защитные функции. Уже после первого приема можно почувствовать легкое тепло и облегчение в дыхательных путях, а постоянное использование в течение нескольких дней создает устойчивый эффект. Куркума не только усиливает действие предыдущих ингредиентов, но и подготавливает организм к следующим шагам рецепта. Сочетание ее с перцем,
медом и луковым соком создает настоящий природный концентрат силы, который трудно переоценить. Именно такая комбинация превращает обычную кухонную специю в мощное целебное средство. Следующий ингредиент в нашем рецепте — обычный, на первый взгляд простой, но невероятно важный перец. Казалось бы, что может дать щепотка перца в луково-медовой смеси со специями. Но именно этот маленький компонент запускает настоящую синергию, делающую рецепт по-настоящему мощным. Перец работает как катализатор, он усиливает действие куркумы и помогает ее активным веществам усваиваться организмом максимально эффективно. Без него куркумин куркумы просто частично теряет силу, а вместе с перцем его эффективность возрастает в разы. Научный принцип здесь прост, но крайне важен. Куркумин из куркумы плохо растворяется и усваивается в организме самостоятельно. Черный перец содержит пиперин, вещество, которое улучшает биодоступность куркумина, позволяя организму поглотить его полностью. Именно поэтому сочетание этих двух компонентов в нашем рецепте не случайность, а тщательно продуманный шаг, проверенный и народной практикой, и современной наукой. Каждая щепотка перца создает эффект усилителя, повышая противовоспалительное, антиоксидантное и иммуностимулирующее действие всей смеси. Но это еще не все. Перец обладает собственными свойствами, полезными для организма. Он стимулирует кровообращение, разогревает, облегчает кашель и снимает дискомфорт в дыхательных путях. То есть даже если смотреть только на его самостоятельное действие, перец уже становится ценным дополнением рецепта. А в сочетании с луковым соком, медом и куркумой он превращается в настоящую мощную смесь для борьбы с простудой и воспалением. Эффект перца проявляется практически сразу. Когда вы добавляете его в настойку, вы буквально запускаете механизм ускоренного действия. Мед, лук и специи уже начали работать, а пиперин помогает организму быстрее усвоить все полезные вещества. Можно сказать, что перец — это мост между ингредиентами и организмом, позволяющий каждому компоненту проявить максимум своих возможностей. Лук и чеснок очистили и защитили организм, имбирь и гвоздика добавили противовоспалительный и противовирусный эффект, корица усилила тепло и аромат, куркума активировала иммунитет, и теперь перец объединяет все это, превращая смесь в мощный концентрат здоровья. Перец усиливает действие предыдущих компонентов и подготавливает смесь к следующему этапу — добавлению меда, который завершит формирование настоя. Без перца весь эффект куркумы и специй был бы неполным. Именно такой последовательный, научно обоснованный подход делает рецепт эффективным и надежным. Когда наступает момент собрать луковицу обратно, в воздухе будто сгущается особая энергия. Все готово, каждая специя, каждый кусочек имбиря, каждая щепотка гвоздики и капля куркумы ждут своей роли. Это не просто процесс приготовления, это момент соединения. Луковица становится сосудом, в котором рождается лекарство. Ее слои, словно страницы древней книги, пропитываются не только ароматами, но и смыслом. Все, что дала земля, теперь работает во благо здоровья. Лук раскрывает свои мягкие, чуть влажные лепестки, и между ними ложится мед, густой, тягучий, как янтарь под лучами заходящего солнца. Он обволакивает каждый слой, соединяя специи, вытягивая из них силу. Это как дыхание самой природы, сладкое, теплое, живое. Именно в этот момент рецепт перестает быть просто набором ингредиентов, он становится живым организмом. Мед не кипятят, не смешивают с кипятком, он должен оставаться сырым, живым. Только такой мед сохраняет свои уникальные ферменты, витамины и антибактериальные свойства. Каждая капля работает как маленький защитный агент. Она нейтрализует вирусы, тормозит рост бактерий и одновременно смягчает воспаленное горло. В этом и кроется гений народного рецепта, простота, подкрепленная вековой мудростью. Но это был лишь первый вдох этого чуда. Ведь как только мед соприкасается с луком, начинается невидимая химия. Мед вытягивает из лука сок, а тот, в свою очередь, насыщает его фитонцидами, веществами, которые убивают вирусы и микробы. Так два природных антисептика вступают в союз. Результат — мощный сироп, способный побороть простуду, смягчить кашель и восстановить силы. Ученые давно подтвердили, мед и лук усиливают действие друг друга. В лабораторных экспериментах показано, что такая смесь подавляет рост стрептококков, стафилококков и даже грибковых инфекций. А для организма пожилого человека это не просто лекарство, это защита, укрепление иммунитета и естественная помощь без побочных эффектов. Именно поэтому наши бабушки и прабабушки знали,
Когда лук встречается с медом, болезнь не выдерживает. Этот рецепт передавался из поколения в поколение, от деревенских знахарей до городских аптекарей. Только вот в аптеке он стоит сотни рублей, а дома всего несколько минут времени. Мед проникает внутрь луковицы, начинается настоящая алхимия. Каждая капля впитывает в себя частицу силы всех предыдущих ингредиентов. Гвоздика дает аромат и обезболивание, куркума борется с воспалением, перец усиливает действие, имбирь разгоняет кровь, а лук и чеснок уничтожают бактерии. Все сливается воедино, создавая густую золотистую жидкость, как будто сама природа сварила для вас эликсир здоровья. Чтобы процесс пошел правильно, нужно соблюдать простое правило: не торопитесь. После того, как луковица собрана и пропитана медом, ее нужно плотно накрыть и убрать в холодильник. Именно там, за ночь, произойдет чудо, сок выйдет наружу, мед станет жиже, и оба вещества сольются в целебный сироп. Этот настой не кипятят, не фильтруют, его просто принимают по ложке, как лекарство. И что удивительно, он работает не хуже аптечных сиропов, а часто и лучше. Ведь это средство не просто лечит горло. Оно очищает дыхательные пути, укрепляет иммунную систему и возвращает энергию. Особенно полезно оно пожилым людям, чья иммунная защита уже ослаблена. Природные антиоксиданты меда помогают клеткам восстанавливаться, а ферменты лука улучшают обмен веществ. Но в этом рецепте есть еще одна тайна. Мед не только объединяет компоненты, он смягчает действие острых специй. Благодаря ему даже сильные ингредиенты, вроде чеснока или перца, становятся мягче, безопаснее для желудка. Это важно, ведь средство должно лечить, а не раздражать. Так достигается идеальный баланс: сила без агрессии, тепло без жжения. Мед — это ключевой элемент, который превращает набор продуктов в лекарство. Его сладость символизирует восстановление, возвращение к жизни. Он, как заключительный аккорд в симфонии вкусов и ароматов, как солнце, согревающее тело изнутри. Настоящее чудо проявится утром, когда луковица, пропитанная медом, откроет миру свой сок. И тогда вы поймете, простое средство, приготовленное своими руками, может быть сильнее любой аптечной банки. В этом моменте рецепт словно переходит из сферы «готовим» в сферу «творим». Это не просто кулинарная манипуляция, а настоящий домашний ритуал. Взять луковицу, аккуратно сложить ее обратно, словно пазл, слой за слоем, пропитанных медом, и отправить в холодильник — это шаг, в котором начинается волшебство природы. И тут автор делает паузу на одну ночь. Казалось бы, всего лишь бытовая деталь, но именно в этой ночи происходит все главное. Медленно, без спешки, как и все полезное в народных рецептах, мед соединяется с луковыми слоями, втягивая в себя все соки, эфирные масла и целебные вещества. И вот здесь вступает в силу то, что делает этот рецепт не просто народным, а научно объяснимым. Когда лук находится в прохладной среде, его клеточная структура меняется, эфирные масла выходят наружу, взаимодействуя с медом. Начинается естественная ферментация, мягкая, безопасная, почти незаметная. В результате образуется сироп, насыщенный фитонцидами и антибактериальными компонентами. То есть это не просто луковый сок с медом, это готовое лекарство, созданное самой природой. Инструкция звучит просто: поставьте на ночь. Но за этой простотой скрыт мощный физиологический процесс. Ведь за несколько часов в холодильнике мед не просто впитывает сок, он начинает работать как катализатор. В нем активируются ферменты, усиливающие антиоксидантные свойства. Лук, в свою очередь, выделяет аллицин, то самое соединение, из-за которого врачи до сих пор советуют есть лук при гриппе и простуде. Аллицин не выносит высоких температур, но в холоде он сохраняется идеально. Поэтому холодильник здесь не просто для хранения, это часть лечебной технологии. Слово «выпустит сок» звучит просто, почти по-домашнему. Но именно этот сок и есть цель. Это не отвар, не настой, не мазь, это концентрат, готовый к применению. Сладкий, но с характерным луковым послевкусием, он становится тем самым натуральным сиропом, который раньше готовили все бабушки. И в каждой капле — сила природы, соединенная с мудростью поколений. Такой способ настаивания важен еще и тем, что он не разрушает ни одного активного вещества. Ни гвоздика, ни корица, ни куркума, ни даже черный перец не теряют своих свойств, наоборот, они раскрываются. Эфирные масла гвоздики и корицы проникают в мед, усиливая его противовирусное действие. Куркума отдает куркумин,
а перец помогает ему проснуться и усвоиться. Получается целая лаборатория в одной банке, но без химии, без нагрева, без добавок. Только чистый продукт, сделанный своими руками. И вот тут возникает важный эмоциональный эффект. Когда зритель слышит, через одну ночь мед перемешается, а лук отдаст сок, он уже видит результат. Этот образ прост, но цепляет. Людям старшего возраста он понятен на интуитивном уровне. Все, что нужно, просто подождать. Не кипятить, не варить, не усложнять. И в этом ощущается домашний уют и вера в то, что простое средство может быть мощнее аптечных таблеток. Вот он, финальный аккорд рецепта, момент, когда знание превращается в действие. 2 чайные ложки в день звучит легко, но именно такой объем обеспечивает поступление активных компонентов в достаточной концентрации. За короткий срок, всего 4-5 дней, происходит то, что порой не дает ни один аптечный сироп, укрепляется иммунная система, уменьшается воспаление, смягчается кашель и улучшается общее самочувствие. И это все без химических добавок и побочных эффектов. Каждый прием — это маленькая победа над вирусами, поддержка организма и укрепление иммунитета. Для пожилых людей такой подход особенно ценен. Он сочетает натуральные компоненты, проверенные веками, с удобной схемой применения. И вот, друзья, рецепт раскрыт до последней капли, простой, натуральный и невероятно эффективный. Если вам понравилось это видео и вы хотите узнать еще больше проверенных советов для здоровья, обязательно поставьте лайк, чтобы поддержать канал. Подпишитесь на «Советы долголетия», чтобы не пропустить новые рецепты, разборы мифов и советы врачей, а также нажмите на колокольчик, и наш желтый поток здоровья будет приходить к вам первым. Будьте здоровы, берегите себя и своих близких, и помните, простые народные рецепты могут творить настоящие чудеса.